Меня принимают много. Вы пишите так, да? вот эта галочка здесь. Да? Да. Номер четыре. Проходите, пожалуйста, и ожидайте вот здесь. Ожидайте вот здесь. Все. Подождите, все, сейчас ожидаем. Первые четыре человека у нас на проходят, пожалуйста. Приходите, пожалуйста, знакомьтесь с доктором. <соцентрический> да, да, вот да. вот. Да, да, так да, да. Да. номер два. Где наш номер два? Да, да. А вот номер два. Ладно. Сейчас да, да. я

Тур, тур, по городам Украины под названием «Открой свое сердце», тур, который организован компанией «Штада CRS». «Штада CRS» — это часть глобального холдинга «Штада», это большой немецкий фармацевтический холдинг. А, та его часть, которая называется «Штада CRS», та его часть, которая, собственно, организовала и предоставила такую возможность для Украины участвовать гражданам Украины в диагностики состояния сердечно-сосудистой системы. Это та часть, которая локализована в странах СНГ, и э, особенно знаковым я считаю тот момент, что это, по сути дела, первая презентация нашего диагностического комплекса, это первое предъявление нашего диагностического комплекса общественности комплекс совершенно уникальный комплекс который создан как, как средство передвижения в России и оснащен самым современным самым передовой медицинским оборудованием который позволяет достаточно глубоко, объективно и результативно изучить состояние сердечно-сосудистой системы у широкого круга пациентов. Поэтому появление этого передвижного диагностического комплекса сегодня здесь, в Чернигове, является, по сути дела, первым э, появлением среди э, первым появлением на свет, но э, его э, большая судьба сегодня только начинается, и после После э, тура по городам Украины э, акция Открой свое сердце будет продолжена по городам России. И более того, далее запланировано дальнейшее передвижение до передвижного диагностического комплекса э, в страны Средней Азии, в частности в Казахстан, Узбекистан и так далее. Поэтому сегодня мы, по сути дела, присутствуем достаточно большого, надеюсь, интересного и, не сомневаюсь, очень интересного пути. Во-первых, для чего все это, да? Наверное, возникает вопрос. Какие цели преследует компания? Вы знаете, правильно будет сказать, что никаких конкретных целей компания данным туром не преследует, если под он конкретикой понимать некие, некие, некие четко, четко описанные вещи. Данная УДП является реализацией социально ответственной позиции компании, является очередной демонстрацией. Решать, является демонстрацией заботы о здоровье людей, как о несомненном приоритете всей нашей деятельности. Несомненно, что являясь производителем качественных и доступных по цене э, генериков, мы всегда очень большое внимание уделяем здоровью граждан. И не секрет, что сердечно-сосудистые заболевания, это не только в Украине, во всем мире основная причина смертности. К сожалению, статистика во всем мире ухудшается, это связано с повышением возрастного ценза населения, это связано с тем, что экологическая обстановка все более и более далека от совершенства. Поэтому поэтому возникла мысль. Возникла мысль предоставить общественности, предоставить гражданам возможность еще раз задуматься, еще раз взглянуть на, на свое здоровье. Комплекс, который сегодня приехал в город Черников, позволяет с одной стороны оценить, ну, буквальным образом заглянуть внутрь сердца, да, потому что здесь, на этом этаже, где мы сейчас находимся, здесь находятся четыре кабинета. С, который позволяет буквально взглянуть на внутреннее устройство сердца каждого человека, посмотреть э на его состояние, оценить эффективность деятельности сердца с точки зрения фракции выброса крови и других показателей, обнаружить наличие либо отсутствие, что тоже важно, каких-либо проблем с клапанным аппаратом сердца, э обнаружить рубцы после перенесенных инфарктов. Ну, фактически все, что скрыто от обычного взгляда, и на основании этого э, дать определенные рекомендации, либо укрепить человека в том, что он э, эффективно придерживается правильного образа жизни. Та э, часть комплекса, которая сейчас находится на улице, это э, опять-таки четыре э, отдельных кабинета с э, электрокардиографическим комплексом. Если здесь мы можем посмотреть, как выглядит сердце, то э, на электрокардиографической диагностике мы можем э, увидеть его в работе фактически. Да? Мы можем увидеть, э, есть ли нет ишемия, если есть, то по степени выраженности. Мы можем увидеть очень многие электрокардиографические признаки, которые будут говорить о необходимости либо отсутствии необходимости врачебного вмешательства. Таким образом, посетив оба этих кабинета, каждый из обратившихся сегодня в наш передвижной диагностический центр может получить фактически полную картину состояния своей сердечно-сосудистой системы и более того, получить э, рекомендации от э, специалистов высокого уровня, которые э, привлечены сегодня в э, работу в этом предыдущем диагностическом центре. Вы знаете, ну, сколько мы сможем принять? Сложный вопрос, да? Здесь необходимо, наверное, математикой заниматься. У нас 4 поста медицинских блоки УЗИ-диагностики. И, соответственно, 4 специалиста работают в блоке электрокардиографии. Все зависит от, от темпа, все зависит от скорости. Поэтому примем как можно больше за два дня. 200 человек, это сегодня или за два дня уже? 200 это очень ориентированная цифра, шоу никакое, это просто первоначальный интерес большой, анонс был у поэтому много людей заинтересовались в нем, я думаю, что на протяжении ближайших полутора-двух часов все идет в больший ритм, и, собственно говоря, принцип предварительной записи здесь тоже есть, поэтому... Такой повышенный интерес к мероприятию. Протягом двух дней, как вы прогнозируете, не будет такого скупчения. Нет, я, я думаю, уже на протяжении ближайших часов все все нормализуется. Более того, мы, когда готовились к этому мероприятию, мы, мы просили не сразу направлять своих пациентов, да, но, тем не менее, можем себе представить, мероприятие необычное, новое, поэтому вызвало достаточно живой интерес. Uh -huh. Ну, специалистов много, поэтому я не сомневаюсь, что в ближайшие часы очередь высосется.